Вот. Центр воли – это такое общее название. Вообще это как бы нижнее вот живот и вот, вот все, что с этим связано. Да? Это и движение тела, и в том числе, например, работа тела, как вот биохимической машины, вот все вместе в целом. То есть центр – это не значит, что только одно место. Это оно все равно все взаимосвязано. Да? И в том числе, и, ну почему называют центр воли, даже вот взять такой пример, когда мы что-то тяжелое поднимаем, да, вот как у штангистов есть правило, что нужно дыхание опустить вниз, то есть они вот пояса одевают, и вот это даже, чтобы сделать усилие, да, там такое силовое, да, так мощное используется живот так или иначе даже инстинктивно скажем так mm -hmm. это вот этот центр так ну потом эмоциональный грудь ну, сердце там вот эмоции всегда возникают в этом месте ну и мысли понятно это ассоциируется с головой всегда вот это так вот э, ну скажем такое вот общее общее описание есть еще там какие-то более высокие, там, но так как, э, я же говорю, что о них можно только философствовать там как-то, а практически можно говорить об этих трех. Э -э что значит вот разбалансировка? Вот, э ну это опять же, может замечали, может не замечали, вот э люди, они... Все разные, все не похожи друг на друга. И там пытаются как-то делить их на там типа, типа сангвиник, холерик, вот такого типа, да, пытаются делить э, еще как-то по-другому, там разные есть вот эти способы, как же людей э, описать э, именно под какие-то типы, подогнать. Вот. Но если, ну опять же, это требует такого довольно длительного наблюдения и за собой, и за людьми, вот. есть такая штука, называется центрированность. Вот. Характер человека – это такой набор специфических ну, реакций и привычек, которые присущи вот только данному человеку. И получается, что вот в этом и есть непохожесть людей. Разная, да. А вот именно если брать э, учет взять центрированность, то тогда можно уже вот это э, описание на хоть какие-то типы, да, и то можно как-то соотнести. То есть самое грубое, ну, будем вот деление на типы, это соответствие, например, телесному, да, вот человек, который там центр, вот что значит центрированность, вот как бы человек за там в течение там длительного времени, допустим, делает какие-то действия там как, со, с какими-то смыслами, да, и вот если понаблюдать, какие же в нем, ну, в него смыслы там, и так... говоря, чтобы похавать, чтобы там, грубо говоря, секс там, и все такое. То есть все, что соотносится, ну, как бы считается, да, там, таким простым, как бы, это, соответственно, центрированность. То есть если это является, ну, скажем, таким превалирующим фактором жизни там, как ну, какого-то условного человека над другими, то есть эмоции, мысли, они на втором, на десятом месте там, да, а именно вот это играет роль, то есть ну, обеспечение себя там едой, сексом, там, ну, в общем, комфортом, больше, меньшим, неважно. Вот если это главное, да, угу. то это центрированность на нижнем центре. То есть, вот, скажем так, поняли, да, вот телесном. Вот, ну, там он и физически, и энергетически одновременно. Можно назвать телесный центр живот. Потом, допустим, есть люди, которые, например, интересуют, вот типа, ну возьмем пример там, из таких, какие-то вот, творчества, музыканты, там, там, художники, вот такого типа люди, да, которые реально вот, им это нравится, они вот через это пытаются как-то себя найти, выразить, или даже просто этим интересуется, там чем-то занимается, но интересуется именно данной темой, где требует. Это не только, опять же, ну, искусство, да, там это может быть балет какой-то, то есть что-то такое утонченное, да. Это вот центрированность на эмоциональном ну, будем говорить, вот центре, да. И этот человек, он подчиняет опять же, всю свою деятельность, ну, вот именно через вот эту тему, через эмоции. Опять же, есть интеллектуалы, ну, тут в лес не ходить, я думаю, там вы много, там сейчас это модная тема, интеллект, которые там в большей или меньшей степени пытаются выразить все через интеллект. Вот это центрированность на интеллекте или на интеллектуальном центре, на мыслительном центре. Все выражать через мысли, через э, вот как бы какие-то логические построения и так дальше. Вот это так для начала. Как, как тебе это такой, такое описание? Отличное описание. Тут сразу некоторые моменты появились, которые хотелось бы уточнить. Ну давай говори, я, чтобы продолжить. Надо да, ну, получается, что это как центры, через которые человек выражает, но и получается тогда, что восприятие информации аналогично идет так же, или восприятие, центрированность другая, вот как вот с восприятием. Так это в этом не прикол. Это ж, э, смотри, да, вот именно правильно говоришь, что э, это, это как бы: выража, человек выражает, у него эта центрированность является присущей, как бы, главной в жизни. И mm -hmm. он, как и выражает себя через это, так и воспринимает через это. То uh -huh. есть, грубо говоря, он видит рекламу там чего-то, не знаю, там, там, рекламу, ну, короче, рекламу там машины, а он видит, что чувак в машине хавает хот-дог, и он больше на хот-дог будет смотреть, если он центрирован на низу, понимаешь? Uh -huh. Ну и так дальше. Кто-то там, наоборот, увидит там какую-то вообще фигню, ну, там, такой простой, какую-то там... Ну, не знаю, возвышенное творчество, ну, понимаешь? Uh -huh. В этом есть, что это одновременно и э, выражение себя через это, и восприятие. То uh -huh. есть это означает, что он не видит другого uh -huh. аспекта, то есть эмоционального либо интеллектуального, либо же наоборот он все через интеллект, он ему нихера не доходит. Вот вот uh -huh. это творчество, либо там вот эти там, ну, ты понял, да, там. Uh -huh. Там, на, на девку смотрит, там, красавицу, но она к нему так по плинтусу, ну, если это интеллектуал такой, знаешь, он там ее там меряет, там, умная она или неумная, или еще как-то по-другому. Угу. То есть, вот что значит центрированность на каком-то одном центре. Угу. И это реально, ну, почти что у всех такая история. Угу. Да. Шо, этот... А, ну... Получается тогда э, вывод такой, что если общаются два человека и у них э, центрированность хотя бы немного отличается, то им очень сложно понять друг друга. Получается так, да? Вообще невозможно. Они даже употребляют одни и те же слова, но для них значение слова абсолютно разное. Ну кроме там, там, грубо говоря, там спички, там, знаешь, бумага, там. Uh -huh. И то все равно это будет восприниматься через разный оттенок смысла, понимаешь? Uh -huh. То есть обычно сходятся те, ну, там, кто, ну, там, не, там, не обязательно это там. Это могут быть э, не то, что друзья, например, по какой-то теме, музыканты те же самые. Uh -huh. То есть у них центрированность близкая. Опять же, я грубую центрированность сейчас назвал. Ну, вот это так хотя бы, чтобы было понятно. И проблема в чем? Проблема в том, что полноценное восприятие чего-либо, неважно, это там может быть какое-то событие, либо это может быть просто какой-то объект, все что угодно, оно полноценное только тогда, когда воспринято тремя центрами сразу, ну это супер идеальный вариант, да? Угу. И, и это восприятие с трех центров не противоречит друг другу, а соединяется. Угу. И вот только тогда получается истинное восприятие, как оно есть. Угу. Это вот супер, вот взять идеальный какой-то вариант, да? А на деле же выходит, что человек воспринимает через один какой-то центр, другой через другой. И у них, как бы об одном и том же, ну как бы событий, явлений, там вещей какой-то разное мнение получается, понимаешь? Mm -hmm. Почему и договориться люди не могут, когда там пытаются договориться или там? А бывает такое, что они вроде бы разговаривают об одном, но вот со стороны посмотреть, они вообще как бы э, разговаривают каждый сам с собой, они друг друга вообще не слышат. Опять mm -hmm. же. И именно из-за вот этой разной центрированности, понимаешь? Mm -hmm. Потом начинается психи, а ты меня не понимаешь, а тут-то а ты меня, ну и пошло-поехал, mm -hmm. понимаешь? А вот причина вот такая, что разбалансировка. Mm -hmm. вот. ну, так что такое? Допустим, бывают э, более редкие случаи, где центрированность она на два раскинута. То есть вот человек то одним, то другим там работает. Или в одних ситуациях одним, там других другим. Но это уже реже, и такому человеку, ну как бы сказать, он более, можно сказать, продвинутый восприятие, понимаешь? Угу. Но опять же, идеал, я же это даже супер идеал, это восприятие тремя центрами одновременно, Uh -huh. И и мало и потом это восприятие внутри соединяется, то есть, чтобы оно еще не противоречило друг другу. Uh -huh. И вот только тогда это будет, ну, это я бы сказал бы, почти что суперчеловек, ну, из обычных людей, если бы. Uh -huh. Вот это то, что я называю разбалансировка, понял? Uh -huh. Если взять вот э, центрированность на одном и вот эту идеальную ситуацию, где три. Понял? Вот эту Итак, разницу. Понял, да? Да. Хорошо. Ну а вот если пойти дальше, вот как к этому можно подступиться или как к этому работать. Если я, например, вот общаюсь с человеком, я же в момент общения могу, скажем так, пытаться понять, во-первых, понять, как я понимаю, да, и понять, как человек тоже как бы работает, да, и получается... Правильно, да? No, no, no. Да, и получается, что э, я могу пытаться обращать внимание, например, я с человеком общаюсь, я его интеллектуально понимаю, но пытаться переводить внимание, например, на эмоциональный центр и смотреть, что там, да, а могу ли я как-то, как я воспринимаю, ну, я имею в виду просто к тому, чтобы вот как бы развить те центры, которые закрыты. Вот, вот как вообще к этому, с этим работать, как с этим подступиться, чтобы вот, вот как-то вот эту тему затронуть. Это в жизни очень сложно. Для этого нужно... Слышно, да? Да, да. Для этого нужна специальная тренировка. В жизни можно тоже, но надо очень постепенно к этому подходить. Ты сразу вот пытаешься с человеком, как бы, вначале нужно много наблюдать и пытаться наблюдать с разных мест. Понял? Угу. Вот ты наблюдаешь, не нужно сразу пытаться, ты сразу хватаешь, хочешь бога за яйца схватить. Понимаешь? Э -э нужно просто наблюдать и пробовать, во-первых, и воспринимать, и, ну, ты лично, да? восприятие через разные места, разные центры. Угу. Делать попытки, понимаешь? И в том числе, вот ты говоришь, пытаться понять. То есть до того, чтобы с ним как-то что-то уже разговаривать уже на эту, ну не на эту тему, а в таком и... ключе. Да? То есть это уже, это дальняя как бы, дальняя цель. Вначале ты наблюдаешь и пробуешь э, и воспринимать, Разными местами ну, своими, да, uh -huh. разными центрами, и э, говорить, когда ты, можно делать пробы но опять же, это надо делать незаметно, uh -huh. понял? Из uh -huh. разных мест пробовать говорить от тела, или говорить от эмоций, или говорить от э, мозгу, понимаешь? Uh -huh. Одно и одно, как бы вроде бы одно и то же. Uh -huh. Вот это в жизни можно, но это. Ну, это долго. То есть, ну, зато как бы тема, да. Понял. Да, понятно. Спасибо. А есть, я говорю, специальная тренировка, но мы только делали такие пробы, пробы. Я думаю, что как вот, не знаю, подойдет там момент как-то, когда вот оно как-то ситуация, будем говорить, улучшится, да, для того. Это игра, помнишь эту игру? А, ну то, что мы в игру, да-да-да, помню. Вот игра, это специальная тренировка, там где, ну если, я я говорю, мы еще полноценно, я даже правил не, не рассказал, как она должна происходить. Это как раз вот эта тренировка, когда Люди учатся уже напрямую, целенаправленно, ну, в результате общения, беседы, да, вот разговаривать и общаться и воспринимать вот именно такими способами. Ну, вот э, в, в узком кругу будем говорить так, понял? Угу. Вот это есть специальная тренировка для э, того, чтобы наладить работу каждого центра отдельно, потому что там еще есть специфика, что, допустим, какой-то центр может заимствовать энергию другого центра, mm -hmm. и получается он тогда работает ненормально, то есть он не работает как-то как должен, то есть он ну, либо сильно быстро, либо сильно медленно, понимаешь?